Всем привет! У нас сейчас преддверие буквально The International, завтра начинается Wildcard Round, сегодня у нас медиа-день, и к нам присоединился Лил из команды Virtus.pro, довольно редкий гость на интервью. В связи с тем сразу же хочется задать первый вопрос, почему так получилось, что ты не очень медийная личность, что тебя довольно редко можно увидеть на интервью. Привет. Привет. Почему так получилось? Ну, как правило, мы играем на ланах и за границей. Ну, в России, в СНГ был только, получается, 2 турнира. Это DreamHack Moscow и StarWadder, на которых можно было, в принципе, дать интервью. Но тогда я был еще не готов. А так, из-за того, что я недостаточно уверен в своем английском, поэтому я редко даю интервью иностранцам. Вот. А русскоязычные могут просто к тебе приходить, красиво просить, и все получится. Да, в этом нет ничего сложного. Да. Хорошо. Вот то, что ты сказал, что ты был не уверен, вот как я заметила, часто молодые неопытные игроки, они стесняются камер, вот даже во время игры, когда они видят, что не попадают в фокус объектива, они начинают как-то отвлекаться, нервничать. Вот было ли такое с тобой, и как ты с этим справился? Раньше было. Просто время прошло, я привык. Весьма забавно. Во время игры, конечно, я на это не отвлекаюсь. До игры можно там покривляться в камеру, когда вас снимают представление команд, забавно. А во время игры я не чувствую этого. Меня это не отвлекает. Хорошо. Давай поговорим о том, как ты вообще попал в профессиональный киберспорт, как ты начал играть в доту, до того, как ты начал выступать за «Нам везет». Мы играем, о тебе, вряд ли, наверное, кто-то слышал. Так вот, как это произошло? Вот твое знакомство с профессиональным киберспортом, как ты попал? Именно с профессиональным? Да. Можешь рассказать и вообще с дотой. Когда мне купили компьютер, я играл во всякую игрушки простые, типа футбола и так далее. У меня дядя был помешан на Варкрафте, он меня подсоединил Warcraft на развитие. Я играл на Варкрафте на развитие, затем мы покупили лицензионный диск Warcraft Battle.net в интернете, чтобы играть по лицензии. Раньше не было интернета, и компьютер был слабый. Мы подключали телефон, самые старые версии Nokia, через USB-кабель, и с помощью телефона выходили в интернет на компьютере. Там скорость была где-то 15 килобайт в секунду, где-то так. Я играл в Warcraft на развитие, где-то с задержкой в 3 секунды. Вот. Потом я на определенной стадии начал понимать, что мне не получается, и надо двигаться дальше. И как раз была популярна Dota, я начал играть в Доту. Играл много. Так. Играл папчики, аматорки? Папчики, потом Гарена была, IC-Cup, потом еще где-то мы играли. Потом с друзьями местные собирали команду. Вот, потом я понял, что друзья — это обуза, грубо говоря. Вот. Начал играть один и развиваться более быстрее, прогрессировать. Да, прогрессировать быстрее. Вот. Потом я начал играть 1 на 1, выиграл турнир 1 на 1, мне дали инвайт, как приз. Начал играть во вторую доту. Потом я года 2 или 3 опять же убил на друзей. Спасибо, друзья, я вас люблю. Теперь у меня нет друзей. Да. Так и случилось, что я просто опять на определенном моменте понимаешь, что надо двигаться дальше, и люди просто тебя держат, они мешают тебе развиваться. Поэтому я забил на друзей, начал один играть, потом разные команды, с Эми мы играли, сам команду делал для ланов местных. Флэшбэк, МКС, привет. Вот. Играли в про-серии с моими тоже друзьями другими. Потом я на них забил. Вот. Получается, было лето, 4-й инт. Я был более-менее известный в своих узких кругах. Познакомился с Димой Ластом, общался с ним много, он мне помог советами и так далее. Он сказал, что если хочешь быть профессионалом, попасть в профессиональную команду, тебе надо ловить момент. Это каждый год есть только один момент, это после интовские решафлы. Вот. И я словил момент, играл много паблики, у меня был высокий РММ на то время. И так получилось, что я попал, Артур Габлак, привет, Артур. Как он тебя заметил? Да, вот как он меня заметил. Он после инта решил собрать свою команду. Он сыграл ровно 3 или 4 паблика,
за неделю, и три этих паблика я попал вместе с ним в команду. Так получилось? Да, тупо рандом. Вот, и я все эти игры сыграл на ВСЖ очень круто, и выиграл ему все эти 3 игры. Потом я дал его в Steam, он добавил меня, там что-то пообщались. Вот, потом я писал PR, М5 писал, вот, все меня продинамили, и последний остался Артур, я ему написал: Артур, что у вас там, будете команду делать? Он говорит: ну вот, собираемся, вот скажем тебе завтра. На следующий день он мне пишет: ну что, давайте попробуем. Вот у нас есть Фобос, есть Illidan, ты, и вот мы думаем еще мидера последнего. Будет либо Скандал, либо Афонин. Ну вот так мы и собрались. Как ты вообще относишься к Артуру, вот как к наставнику? Вот именно он для тебя как бы является таким вот образцом для подражания, потому что там он саппорт, ты саппорт. Вот с кого ты вообще берешь пример в качестве? Ну, первое время, да, так и было, но я не могу сказать, что он мой наставник. Просто человек, благодаря которому я сижу здесь и даю интервью, попал вообще сюда. И я не сижу дома и не играю на компьютере. И вот именно Артур этот человек. А вообще, у меня нету таких кумиров. Я просто смотрю игры, смотрю, что делают люди, и пытаюсь повторять, усовершенствовать. Вот. Как ты вообще выбрал роль саппорта? Потому что зачастую так получается, что молодые игроки вот хотят играть в миде, хотят играть на роли керри, а вот саппорт уже требует вот такого опыта, вот более глубокого понимания игры. Как у тебя получилось? Ну, изначально я хотел быть мидером. Я писал Артуру, что я мидер. Как мидер. По моим ощущениям, все люди, которые играют не на профессиональном уровне, которые не входят в топ-20 мира, это, даже не топ-20, топ-50, грубо говоря, там нет понятия ролей, потому что люди, просто ходят в центральную линию. Там никто не понимает, как переагривать крипов, когда надо стопить линию, когда толкать, когда бегать за рунами. Макроигра тоже отсутствует, только микро, нажимать на кнопки. Вот, поэтому я хотел в центральную линию ходить, можно так выразиться. Вот, и чтобы проверить меня, мы зашли втроем в лобби, я, Артур и Фобос. И они начали меня проверять. Я, конечно, сыграл супер неудачно, вообще неважно. Очень плохо сыграл. И мне Артур говорит: все, дружище, ты будешь играть на саппорте. Я такой: я же хотел мидера. Почему саппорт? Он говорит: смотри, ты играешь на Скаймаге и играешь на ВСЖ. 2 героя вполне достаточно, чтобы выиграть квалы на Старвадер. Все, а дальше посмотрим. Дальше, может, чему-то научишься. Я такой: окей. Вот так получилось, что я стал саппортом. А вообще изначально, лет 5 назад я играл на саппортах, потому что никто не хотел, из моих друзей, никто не хотел покупать курицу и варды и играть на цемке. А я один такой был, поэтому я был саппортом. Наверное, почему тоже, мне кажется, одна из причин, почему не хотят, потому что вся слава обычно уходит там мидерам, да, керри, вот тем, кто там убивает и прочее разное, а саппорты вот так вот они остаются в тени. Вот для тебя это фактор скорее помогающий или наоборот? Отчасти так было, но сейчас немножко другая дота. Сейчас не популярные герои, которые, в принципе, ничего не могут сделать, типа винги. Винга там, цемку иногда берут. Допустим, сейчас очень популярны Рубик, Шейкер. Это герои, которые могут хорошо выбираешь позицию, хорошо нажимаешь на кнопки, при минимум ресурсов ты можешь сделать хайлайт, ты можешь перевернуть игру, можешь убить 5. И тогда все скажут: вау, этот чувак что-то умеет, даже на саппорте. И поэтому сейчас немножко не так. А вообще, да, вся слава кор игрокам, потому что им проще внести какой-то жесткий импакт. Потому что саппорт еще что-то бегает, что-то делает на карте. А вот мидер 10-0 бегает, убивает. Вот так вот. Но тем не менее ты не сожалеешь, да, что у тебя роль? Нет, я играю на 4-й позиции, спасибо Артему за это. Раньше я играл, по-моему, на 5-й чаще всего. Вот, и поэтому мне дают фарм. Я могу попросить оставить крипов, мне оставляют линию фармить. И у меня герои, которые могут вносить жесткий импакт. Допустим, мага с каким-то радиансом или, Рубик мне нравится. Визаж фармящий, когда, обычно топ-2, топ-3 нетворса на карте. Вот. Вот интересный момент. Ты делаешь наибольшее количество First Blood наравне, наравне, у тебя их 20, у Феррари 21, можно сказать. Феррари красавчик. Как тогда, почему ты? Почему я? Ты, да. На самом деле я просто делаю ласт-хит по героям. А если серьезно, то так получается, что, наверное, просто хорошо выбираю позицию, знаю, куда, где прийти, что надо сделать. Так получается, и герои такие, наверное.
Вот. Ну, просто так получается, не знаю. Ну, ты благодарил неоднократно Артема. После его прихода, после того, как они с Артуром поменялись, и после того, как ФНГ присоединился к Virtus.pro Polar, Asus Polar на тот момент, что для тебя поменялось? Ну, у меня стали более развязаны руки в плане того, что я хочу купить, что я должен качать. Когда был Артур, у нас была более шаблонная игра. Ну, то есть, ты, допустим, играешь на расте, и Артур говорит, все, вот у тебя 2 шаблона. Вот в этом шаблоне ты качаешь первый скилл, а в этом шаблоне качаешь 3-й скилл. Все, больше нет ничего, ну, никакой вариации. А Артем, он просто доверяет нам, и он говорит, вот, ребята, делайте, что хотите, главное, ну, мы должны выиграть, вы не должны мешать моему макроплану. А в микро, в плане выбора артефактов, делайте что угодно, если вы считаете это, ну, правильно. То есть он менее авторитарный, чем... Да, да. Понятно. Вот когда на тот момент, когда происходило объединение Virtus.pro и Asus Polar, вот были ли у тебя какие-то опасения, что вот ты можешь остаться за бортом, что тебе не найдется место в команде? Да нет, на самом деле эта мысль никогда не возникала. Возникало то, что мы можем не получить инвайт на ин, больше не выиграть никакой турнир, никуда не поехать. Ну и на это огорчало. А то, что я останусь без команды, никогда меня эта мысль не посещала, потому что слишком мало свободных агентов, которые могут делать лучше, чем делаю я, ну, грубо говоря. То, что, ну, реально очень мало людей, которые реально шарят, ну, хоть что-то соображают, как я, там, в макро-игре, в микро, ну, просто, и, ну, и плюс очень важно быть хорошим человеком, ну, хорошим в скобочках. То есть ты должен быть адекватным, там, адекватно воспринимать критику, конструктивную и неконструктивную. Ну, изначально мне было очень сложно, когда я попал в команду профессиональную, сидит 4 чувака, которые, ну, они, во-первых, известные, давят авторитеты, которые считают, что они, ну, и не только считают, такие есть, когда они, ну, уверены в себе, и они знают, как в это играть. И пришел ты из паблика, который не соображаешь ничего, и тебе начинают указывать, вот ты делаешь неправильно, делай так. Ну, это очень сильно давило первое время. Вот. Ну, ты себя можешь назвать как бы гибким? Да, да, конечно, я очень гибкий. Окей, ты тоже говорил по поводу инвайта. Какая вообще была реакция у тебя, у твоих тиммейтов на получение инвайта? Вообще были уверены в том, что вам его дадут? И это как бы получение, ну, формальность, или вы действительно там радовались, как дети? Ну, как радовались. Ну, там зашел, куда я в контакт зашел или в скайпе, смотрю, у меня там много сообщений, много это 10 обычно, это много. Вот, и там пишут, вау, Грац инвайт, и начинаю смотреть, там, Virtus.pro получили инвайт, захожу в скайп, Грац, ребятки. Вот такая радость. Не, на самом деле, ну, лично я был уверен в том, что нам дадут, потому что больше некого приглашать. Ну, грубо говоря, не то, что мы там супер классно играем, а то, что больше нет таких команд, которые играют лучше нас. Ну, вот так вот. Ну, их не так много было. То там Альянс, Снипы, но они скатились. Вот. Больше команд не было. И какие у тебя вот впечатления после того, как ты попал сюда? Вот ты наверняка слышал об Интернешнале, себе представлял какую-то картинку, насколько тебе вообще оправдались ожидания? Ну, я знаю, что пока еще там групповой этап не начался, там, не говоря уже о Киерене, все равно пока по-любому какие-то первые впечатления. Ну, конечно, здесь просто, ну, next level, здесь, ну, очень все круто, даже по сравнению со всеми турнирами, где мы были до этого, там, ESL, DreamHack, ну, везде, где мы катались, здесь условия супер, и, ну, просто я уже писал это в Твиттере или ВКонтакте, здесь просто все супер идеально, ну, начиная от организации, заканчивая там гостиницей, питанием, какие у нас практис-румы, ну, просто все идеально. Мне очень нравится. Я понимаю, что я не зря все это время убил, играя в доту, чтобы быть здесь. Это действительно круто. Вы подошли к International в статусе таких вот неявных фаворитов. Если смотреть, например, на ваш предыдущий результат на ESL, где вы выступили, в принципе, хорошо, достойно, но как бы не в топ, да? Насколько, вот многие говорят, что это выигрышная как раз таки позиция, что к вам там... Меньше готовятся? Да, меньше готовятся, как ты думаешь? Я даже не знаю. Ну, наверное, да, это лучше, чем если там на тебя очень большие ожидания, как бы на твои плечи. Не знаю, на самом деле без разницы. Главное то, что ты, а не то, что кто-то там думает. Ну, то есть ты приезжаешь, ты играешь, ты показываешь
хорошую игру, ну, выкладываешься на полностью. И не важно, что о тебе думают. Если тебе скажут, что ты, блин, чувак, ты должен занять топ-1, от этого ты играть лучше не будешь. Ну, То есть как мое для тебя мнение. нет давления, Нет. ты вот только сконцентрирован на... Ну, это хорошо, это похвально, да. Какие вообще турниры тебе запомнились из тех, которые ты посетил вот за год своей карьеры? Я все помню. Или страны? Страны. Ну, где мы были, Германия, Швеция. И, да, мне очень все понравилось. Я помню абсолютно все турниры, все ощущения. И первое ощущение, когда первый мой турнир DreamHack Москва, когда мы вышли на сцену, когда мы вышли в финал, когда мы выиграли этот финал. Но я помню все ощущения, это было реально круто. Да, крутой первый опыт у тебя был. Да, да. Когда мы приехали за топ-4 или топ-5, ну, чтобы не вылететь сразу, а выиграли топ-1. Было нереально круто. То есть ты как бы вполне окей с тем, что тебе приходится там много путешествовать, Да. что у тебя там жизнь поменялась, наверное, кардинально? Нет. Нет? Ничего не изменилось, по сути. Но все равно поездок стало однозначно больше. Да, мне это очень нравится. Ну, это куда лучше, чем дома гнить в 4 стенах. Пока еще. Ну, как Потом, гнить. возможно, Просто. да, возможно, потом ты устанешь. У меня просто не так много друзей в реальной жизни и in real life, с которыми я могу где-то потусить. И большая часть времени я сидел за компом, и от того, что я стал киберспортсменом, мне только как бы шире стал... Это сплошной плюс. Да, то, что я начал кататься по миру, общаться с людьми интересными. Это А круто. вот с командой, вот то, что ты проводишь столько времени с командой, там на буткемпах, на турнирах, вот не устал ли ты от них? Я не знаю, может, там, говоря о буткемпе, когда вы жили вместе, может, там у кого-то из твоих тиммейтов есть какие-то там раздражающие привычки, может, кто-то поет в душе, может, кто-то вещи разбрасывает. Вот есть такое чувство какой-то усталости именно от Усталости? тиммейтов? Да нет. Мне очень повезло с моими тиммейтами, они все веселые, задорные, и с ними интересно. И ты не можешь с ними заскучать, и поэтому я не чувствую усталости от того, что я нахожусь в их окружении вот уже много времени длительно. Как вообще у вас проходила, вот просто вкратце, потому что уже о буткемпах, наверное, говорили вдоль и поперек, как она проходила на буткемпе и как она проходит тут вот, сравнительно? Вот, чем отличается вообще ваша подготовка? Чем отличается подготовка? Да, вот. Наверное, начиная от условий. Мы буткемпились в гостинице Украина, это самая крутая гостиница, 6-звездочная в Москве. Там сняли конференц-зал, его переоборудовали, мы там играли. Чем отличается? Наверное, здесь условия, а здесь более круто все, учитывая то, что там было тоже круто. Вот. И, во-вторых, то, что мы тренируемся, можем тренироваться абсолютно с кем угодно. Потому что там ты, во-первых, часовые пояса, ты не можешь тренироваться с китайцами, потому что сервера разные. Там, допустим, Secret и EG там тоже не особо хотели играть, а здесь ты можешь с кем угодно тренироваться. Наверное, это самое большое отличие. Хорошо. Довольно, да, объемно у нас получилось интервью. Спасибо тебе большое, что уделил время. Желаем тебе удачи на этом турнире и на всех последующих соревнованиях тоже с твоей командой. Хочешь передать кому-то привет? Да. Хотел передать привет своим родителям, которые, наверное, посмотрят это интервью обязательно. Все, кто меня поддерживает, моим друзьям, Щелкова, Бахча, привет. Wanted to say hi to my foreign friends. Hi, Debbie. Наверное, все. И привет нашим фанатам. Спасибо вам большое за вашу поддержку. Хорошо, спасибо тебе еще раз. И тебе спасибо. Было очень интересно с тобой пообщаться. Спасибо вам, что смотрите. Оставайтесь на нашем канале, еще будет много всего интересного. Пока.